Всем привет, друзья водомоторникам! И сегодня я хочу рассказать про свой новый катер, который я купил этой зимой. Мой новый проект, которым я уже занимаюсь как 2 месяца. И сейчас идет подготовка к сезону. На дворе март. В общем-то, еще много работы предстоит. И вот в процессе расскажу, что он из себя представляет. Я разделю видео на несколько частей. Сначала расскажу в целом про концепцию судна, в чем его особенности по кузову. Расскажу про электрику, что уже сделал. Расскажу про силовые все агрегаты. И в целом, наверное, остальные работы, что по нему хочется сделать. Что у меня сейчас стоит в планах. Так что поехали. О катере. Это необычный кузов. Я до сих пор не выяснил его происхождение. Он габаритно очень похож на Амур, и в целом издалека можно сказать, вот, допустим, с кормы можно сказать, что это Амур, но на самом деле это не он. Катер заводского исполнения, видимо, был какой-то экспериментальный проект, но никаких данных нет. Если кто-то видел что-то подобное, с удовольствием пообщаюсь, послушаю какую-то информацию о нем. Значит, да, немного он похож на Амур по корме, но самое большое отличие, что Амур достаточно килеватый, а это такой глиссерный катер, то есть у него на трансе уже, но он практически плоский. Если посмотреть на него спереди, то чем-то он даже напоминает Крым. Потому что вот у него скулы такие из нескольких, получается, этажей состоят. А здесь у него выход практически в горизонталь. И я так понимаю, это было сделано для отбоя воды. И если посмотреть на него снизу, то практически сразу же он такими интересными обводами уходит в плоское дно, такое глиссерное. Вот. И, соответственно, нос тоже достаточно какой-то утиный и интересный. Вот. Здесь было от прошлого владельца сделано самодельное лобовое стекло. Вот. Значит, у нас заднемоторная компоновка. Он идет с прямым винтом. Сейчас винт снят, но видно, что Дэйвуд уходит, значит, под углом. Здесь стоит достаточно большой винт. И сейчас покажу его компоновку именно сверху. Так, теперь мы подходим к электрике. Значит, из электрики здесь был валяющийся вместе с бензобаком аккумулятор. И в целом, так как я занимаюсь вот этой промышленной электрикой, много имею дела, в принципе, есть опыт. Тоже все поизучал, как это должно быть сделано на катерах. И, значит, собрал вот такую конфигурацию, выделил под него отдельный отсек. Мне так показалось достаточно удобно. И что она из себя представляет. Значит, 2 аккумулятора. Один у нас идет стартовый, второй идет сервисный. То есть к стартовому аккумулятору у нас подключен только стартер и вся электрика от двигателя. Ну, там зажигание. Вот. А к сервисному на сервисный у нас идет вся остальная электроника. Вот у меня есть такой пультик. Это размыкатель массы. Такая вот китайская приспособа. Не знаю, насколько это надежно. Но попробую. Если что, мне можно будет просто перемкнуть вот эти 2 контакта. Вот давайте подробнее теперь про всю эту электронику. Значит, что у нас здесь есть? Значит, у нас стоит здесь размыкатель массы. Очень много я всего проштудировал и много споров на том, что размыкать плюс или минус. Я решил, что мне удобнее размыкать минус. Каких-то критичных моментов я не нашел. Да, типа многие размыкают плюс, ну, точнее, вот. Но если почитать вообще все ИСОшки и ГОСТы, то это больше касается морского исполнения, где вот это очень много коррозии. В общем-то, неоднозначно такая получилась история. Я решил, что буду размыкать минус. Что касается, значит, плюса. Значит, VCR модуль здесь у нас подключается. Он подключен к этому аккумулятору. Его задача ограничивать заряд аккумулятора и ограничивать
соединение, если у нас сел сервисный. Допустим, какая ситуация? У меня сейчас подключена помпа. Помпа работает в автоматическом режиме даже на стоянке. Если мне зальет катер, она будет работать. Но мало ли, да, очень много воды, и она высадит весь аккумулятор. Соответственно, он просто отключит сервисный аккумулятор. И у меня всегда будет заряженный стартерный, и я всегда могу завести мотор. Вот. То есть у него ограничение там, по-моему, 13,3 вольта, то есть как 13,3 вольта ему появляется на стартовом, он начинает заряжать сервисник. Вот. На всякий случай я сделал себе вот такую вот штуковину. Это переключатель объединения аккумуляторов. То есть если мне не понравится, как вот этот, получается, работает вот этот модуль, или у меня в какой-то ситуации сядет сервисный аккумулятор, я его могу подпитать, точнее стартовый аккумулятор, если у меня сядет, я просто переключаю вот этот тумблер и подпитываю его сервисником, то есть их объединяю. Вот, постарался тут максимально закрыть плюсы по всем нашим ГОСТам, которые обязывают эти все плюсы закрывать. Ну, в целом правильно, потому что вот, ну, мало ли можно, ну, чем-нибудь даже ключом заденешь. Зачем это нужно? Вот. Вот так вот мы сейчас тут все это вырезал. Пошла в ход красная изолента. Что у нас здесь еще интересного? Значит, сервисный аккумулятор. Здесь идет блок такой распределения, я обычный промышленный взял. И с него у меня пока сейчас расходится только одно питание. Но планирую потом, допустим, поставить какой-нибудь инвертор на 220 и прочее. Вот. Дальше у нас идет автоматические предохранители. И после них уже идет подпитка, значит, вот это у нас моторный блок предохранителей, и есть блок предохранителей, который у нас идет там у руля. Что у нас здесь еще интересного? Релешки двигателя. Я повесил себе запасную реле, мало ли что-то выйдет из строя, я просто прям на нее подключусь. Вот, значит, у нас реле зажигания я сделал, чтобы не грузить замок, и реле стартера. Вот. Реализовал вот так вот проводами, то есть был вариант поставить сюда клеммник, вот этот стандартный, но мне показалось так удобней для обслуживания, для проверки, для того, чтобы убедиться, что каждый контакт здесь хорошо сидит. В целом я все подписал, и вот, допустим, сейчас я вывел себе вот такую вот кнопку, это кнопка стартера, то есть пока я тут настраиваю двигатель, я нажимаю на нее, мотор заводится, вот, и эту кнопку я вот прямо сюда подключил, соответственно, с клеммниками мне было бы так неудобно делать. Вот это у нас этот реле генератора зарядки. Так, теперь покажу электронику, которая у нас идет водительская, можно так сказать. Передняя. Здесь у нас замок зажигания, он мне достался тоже тут по наследству. Это москвичевский, его перебрал, почистил. Также по всем правилам сделал аварийную чеку. Оказалось, что она как бы на размыкание работает. И я сначала к ней подключился, не мог завестись, не понял, в чем дело. Короче, придется ее подключать через релешку. То есть получается, когда выдергиваешь чеку, она замыкается. А я думал, что они работают наоборот. Поэтому просто через нее замок зажигания подключить не получается. Вот здесь у меня просто эти розетки на USB-шку. Соответственно, тахометр, здесь сигнальные лампочки, то есть в целом они все подключены, температура, получается, воды, температура масла, это аварийки, они стоят отдельными датчиками, ну, чек-энджина, получается, здесь нету, но на будущее я решил, что они мне пригодятся. Вот, значит, здесь у нас давление масла, сначала поставил температуру, потом подумал, что она мне нафиг вообще не нужна, давление все-таки поважнее. Вот. Температура двигателя, уровень топлива и зарядка аккумулятора. Решил сделать ее такую аналоговую. Соответственно, здесь тумблера на всякое освещение и на управление. Здесь две лампочки, у меня управление помпой. Значит, здесь единственный идет трехпозиционный выключатель. То есть в таком положении помпа выключена. Вверх, соответственно, это автоматический режим, то есть он работает с поплавкового выключателя сзади. Вот. И получается две лампочки. Первая лампочка красная, она показывает, что
в моторном отсеке вода, а вторая лампочка показывает, что помпа работает. То есть, допустим, если у меня горит красная лампочка в моторном отсеке вода, а зеленая не горит, значит для меня это сигнал того, что что-то не работает, или там автоматический выключатель не сработал именно на помпу, или ну какая-то история, поэтому я всегда ее могу включить принудительно. Решил так себя обезопасить. Все остальное это у нас идет освещение, наружное, внутреннее, подключение там громкоговорителя, дальний свет у меня реализован ксеноновой вот такой вот лампой, соответственно ходовые огни. Вот там у нас рупор, и я собрал все-таки кто-то ограничивается именно круговым огнем, а я решил сделать, что мне в принципе здесь удобно и красиво, поставить топовый огонь и там сделать только кормовой огонь, потому что круговой огонь должен быть выше катера по всем точкам, а здесь эта лампа может гореть как круговой, но она ниже, и по-хорошему это неправильно. Вот, в общем-то такая вот концепция. Здесь у нас гидравлика будет, соответственно просто рулевое перо. Рулевое перо будет подключено по гидравлике. Про мотор расскажу. Значит, каким он мне достался. Это 402. В нем были поменены гильзы, получается, от Зила, там побольше в диаметре поршня. А в целом все было стандартно. Там стоял 151 карбюратор. Он в таком был плохеньком состоянии, и я начал изучать всю эту историю про карбюраторы, знаю, что 151-е достаточно тяжело настраиваются, и принял решение, что я совместно с искусственным интеллектом, проработали вот такую схему, что это 135-й карбюратор от Zilla, который там V6, сколько он там, 5-литровый, по-моему, двигатель у него стоял, то есть это карбюратор на две камеры, получается, да, как правильно сказать. Вот. Но на нем поменены все жиклеры, то есть они подобраны конкретно под эту конфигурацию мотора. То есть этот мотор сейчас порядка, ЗМЗ-шка у нас идет, по-моему, там 2,5 литра, сейчас это где-то 2,9. Вот. Мотор уже запустили, он в целом уже работает. Карбюратор так предварительно настроили, без воды, как бы сколько смог. Вот, значит, также было принято решение поставить другое зажигание. Это зажигание, значит, вазовское. Судя по моим исследованиям, почему так сделал, что на нем помощнее искра, и трамблер здесь уже стоит с датчиком холла. Соответственно, все новое, трамблер, катушка, все уже подключил, коммутатор. Вот такой вот моторчик. Охлаждение, значит, как у него сделано, он забирает забортную воду, гонит ее в теплообменник. Там первая камера это антифриз, вторая камера это масло. Я посмотрел, что здесь стоит термостат еще на масло. Потом эта вода уходит на, получается, редуктор, его охлаждает. Редуктор, кстати, на Негроле, не знаю, посмотрел, так и оставлю его на Негроле, потому что говорят, что он достаточно шумный, если туда заливать какое-то другое масло. И так это шумный редуктор, понятно, там, получается, стоит с копейки, по-моему, все шестерни. Вот. В целом достаточно ремонтно пригодно. Вот. И эта вода после редуктора, она идет уже в выхлоп. Сейчас выхлоп сделан, получается, раньше подводили воду где-то после коллектора, потом из-за того, что достаточно грелось моторный отсек, решили поставить ввод воды вот сюда. Мне не очень нравится эта система, скорее всего я ее переделаю, потому что очень уж большой риск того, что может залить мотор. Пока не очень понимаю, в какой момент это может произойти, потому что все равно вода как бы не подается, пока мотор не крутится, но все-таки, особенно вот эти штуцера, они прям направлены туда, к мотору. Вот. Я решил сделать, как в целом делают на катерах, то есть как этот душ, скажем так, уже стоит после коллектора. Плюс, точнее минус того, что как это сделано сейчас, коллектор холодный оказывается, и если бы это был бы инжектор, было бы все в порядке, но это карбюратор, и впускной коллектор здесь специально сдвоен с выпускным, потому что впуск должен подогреваться, иначе
при распылении бензина он конденсируется, превращается в большие капли и, соответственно, портится смесь. Поэтому у коллектора должна быть какая-то температура, ну, такая повышенная, скажем так. И я думаю, что сделаю, я его просто обмотаю вот этой асбестовой, как она там, вот этой лентой. То есть там будет температура, в принципе, неплохая, чтобы подогревать это все, но не такая большая, чтобы прогревать тут сильно моторный отсек. Вот. А подвод воды уже сделаю позже, в принципе, как по стандарту. Выхлоп тут дальше идет прямой. По-хорошему бы, да, сделать какой-то гусек, чтобы не заливало набегающей волной. Ну, посмотрим. Также тут сейчас встал новый стартер абсолютно. Ну, пока заводили, тут настраивал зажигание. Старый стартер немножечко тут отхлебнул. Вот, также на моторе стоят датчики, получается, все кусовские, вот эти китайские практически. Потому что наши советские датчики не коннектятся с приборами. Вот, что здесь еще интересного? В целом, наверное, ничего. Надо будет только переделать все вот эти шланги старые, потому что уже все потрескалось. Не знаю, хочу подумать по поводу фильтрации забортной воды, но надо смотреть какие-то интересные решения, потому что тоже с фильтрами опасно, что засорятся и вообще мотор встанет. Вот. Так, значит, здесь у нас бензобак стоит. Подвел, получается, выход, чтобы было поудобнее заливать, горловину поставил. Так, немножко про сцепление расскажу. Сцепление здесь как бы есть, но от прошлого владельца мне не досталось никакой приводной ее части. Соответственно, оно всегда замкнуто, и передачи переключали, просто выключая двигатель. Мне не очень тоже нравится эта концепция. Я сейчас уже купил вилку и буду думать, как тут гидравлически это все сделать. Ну, потому что педали стандартные. Надо подумать, что это с педалями, короче. 2 месяца работы. Пока что это вот новая панелька, я вырезал ее на лазере. Электрику практически все собрал. У меня осталось освещение салона, оно будет реализовано. Вот здесь вот, значит, светодиодная подсветка. И по низу решил сделать лампочки, так, для красоты. Значит, подключил сейчас все ходовые огни. Наружное освещение у меня я сделал, сейчас вам покажу, подводные еще огни. Мне понравилась концепция всяких американских катеров, где достаточно красиво подсвечивается вот эта бурлящая вода за катером. Вот. Будем шить салон, будем красить, соответственно, все деревяшки. Вот, здесь также у меня есть ходовой тент на нем и под вейксерфы, под лыжи буду сюда монтировать, значит, фланец, стойку, то есть как это называется? Это называется пилон, ски пилон он называется. Вот, соответственно, я его закреплю уже на моторных вот этих продольных, на этой раме. Вот, и закреплю вот здесь, соответственно, катер это позволяет сделать, так как здесь есть усилители на трансе под сапог. Ну и работы, конечно, еще будет много. Пока нужно успевать это все сделать к сезону. Так что вот такой проектик у меня сейчас в работе. Значит, до этого катались только на казанке, еще на южанке, и очень много проводили времени на воде. И я для себя решил, что нужно что-то уже погабаритнее, так как выходим на большую волну, так как требуется буксировка тех же вейков, лыж и прочего, чтобы побольше народу влезло. Так что оставляйте обратную связь, комментарии, лайки, подписки. В комментариях обсудим техничку этого катера. Если кто-то мне, может, что-то интересное подскажет, отвечу на ваши вопросы. И всем большое спасибо за просмотр. Увидимся на воде.